Скоро наступит час, которого ждали столетия. Час первого вылета человека в межпланетное пространство. Эти трое полетят первыми. Космический корабль — результат труда десятков тысяч людей, сотен предприятий, многих академий, институтов, конструкторских бюро, лабораторий. Каждый из провожающих посылает сегодня в космос в этом корабле свой винтик. Осторожно и осмотрительно вступает человек в неведомый мир. Первый полет — это пробный полет. Сегодня космонавты проведут в космосе всего несколько часов, летая вокруг Земли. Надо проверить, как будет чувствовать себя человек в космическом полете. Надо проверить работу всех механизмов и приборов. Готовы? Готов. Готов. Даю сигнал. Начинаем! До старта осталось 5 минут. Человек завершил свое дело. Теперь автоматы сделают остальное. Автомат включит двигатели. Автоматы будут первое время управлять кораблем в полете. До старта осталась 1 минута. Старт! Корабль набирает скорость. Ускорение создает перегрузку. Космонавты ощущают растущее увеличение своего веса. Свинцовая тяжесть прижала их к лежанкам, лишила подвижности. Преодолевая сопротивление атмосферы, корабль летит уже вдвое быстрее артиллерийского снаряда. Кончилось горючее в первой ступени корабля. Управляемая по радио, она вернется на Землю. Автоматически работают рули корабля, постепенно переводя его на заданную орбиту. Скорость продолжает нарастать. 6 километров в секунду.
тяжело. Точно земля напрягла все свои силы, чтобы вернуть убегающих пленников. Отделилась вторая ступень. Корабль по инерции летит все выше, приближаясь к заданной высоте. Третий раз включаются двигатели. Скорость доводится до круговой. Двигатель смолк. Начался свободный полет. Корабль стал небесным телом. Он мчится теперь вокруг Земли, в безвоздушном пространстве, на высоте более 1000 километров. Но что это? Человек летает? Ну, конечно, ведь тяжесть исчезла. Что же произошло? Отчего наступила невесомость? Мы привыкли видеть, что человек, подпрыгнув, падает на пол благодаря притяжению Земли. Но если одновременно с человеком начнет падать и кабина, человек не сможет догнать пол. Он останется висеть в воздухе, станет невесомым. Именно это и произошло в корабле. После выключения двигателей он становится свободно падающим телом вместе с находящимися в нем космонавтами. Обладая огромной скоростью, он все время как бы падает мимо Земли, затрачивая около 2 часов на один оборот вокруг планеты. Трудно, попав первый раз в условия невесомости, усидеть на месте. Многие думают, что невесомость наступает только при значительном удалении от Земли. Это неверно. Состояние невесомости испытывают и летчики в пикирующем самолете, и парашютисты при затяжном прыжке. Правда, невесомость в этих случаях продолжается очень недолго. В космосе началась будничная работа. Ведутся наблюдения, держится связь с Землей. Алло, Земля. Отвечаю, локатор дал высоту. Над Австралией 1200, над Европой 1300. Эллипс соответствует расчетному. Самочувствие хорошее. Проходим экватор. Солнце перегрело правый борт. Повернемся. Как метеориты. Мелкие идут все время. Замечательно видны границы облачности. Вот откуда погода предсказывать. Сейчас зайдем в тень Земли. Пора испытывать скафандр. Не страшно? Помоги одеться. И вот человек впервые выходит в космос. В своем герметическом костюме он взял с собой в эту страшную бездну кусочек привычного земного климата.
пустота, ни малейших следов атмосферы, и поэтому тишина, полное вечное безмолвие. А сколько опасностей подстерегает здесь отважных космонавтов, рискнувших вылезти из-под укрытия земной атмосферы. Ничем не ослабленные потоки космических лучей пронизывают тело человека. Не поплатятся ли жизнью бесстрашные путешественники? Метеориты, мельчайшие небесные камни носятся в пустоте. Любой из них, как пуля, может насквозь пронзить тело человека, остановить его сердце. Земля помнит о своих сынах. Не прекращается связь с космонавтами. Регулярно передаются радиограммы с корабля. С наступлением темноты его ловят тысячи глаз. Мчится по небу крохотная звездочка, и на ней летит папа. Первое возвращение из первого полета. Слегка затормозив свое движение, корабль начинает падать. В атмосферу надо погружаться постепенно, чтобы не сгореть, как метеорит. Корабль спускается по спирали. Только снизив скорость корабля до скорости самолета, можно идти на посадку. Очередной этап завоевания космоса окончился благополучно. Можно переходить к следующему. И вот уже десятки кораблей отправляются в межпланетное пространство. Они доставят в космос материал и людей для постройки там, в пустоте, постоянной внеземной станции. Одновременно готовится полет вокруг Луны разведочной ракеты «Автомата». Вместо людей в головную часть этой ракеты помещаются телевизионные передатчики. Автоматически действующие киносъемочные аппараты. Фотоаппаратура, снабженная различной оптикой. Далеко в межпланетном пространстве идет строительство внеземной станции. Грузовые корабли доставили сюда, на орбиту, строительный материал. Предметы ничего не весят, но их масса, инерция осталась. Перемещать детали по стройпространству можно только силой отдачи специальных ракетных двигателей.
Сварка идет солнечными лучами. Они здесь всегда в избытке. Целые бригады монтажников-пустолазов трудятся в космосе, а на далекой родной Земле миллионы друзей жадно ловят каждое сообщение с этой героической стройки. Тем временем ракета-автомат уже летит над поверхностью Луны. Сидя у себя дома на Земле, мы видим горы, которые находятся там, за 380 тысяч километров от нас. Камни, на которые скоро ступит нога человека. Окончено строительство внеземной станции. Огромное сооружение, насыщенное сложнейшей техникой, питаемое атомной энергией, мчится вокруг Земли с круговой скоростью. Здесь эта ужасающая скорость незаметна. Нет ни воздуха, который свистел бы в ушах, ни толчков, ни проносящихся мимо встречных предметов. Внешняя часть станции вращается, чтобы за счет центробежной силы создать ощущение тяжести и улучшить самочувствие людей. Познакомимся со станцией поближе. Кольцо разделено на отсеки герметическими дверями на случай пробоя метеоритом и утечки воздуха, ведь за стенами пустота. Станция ведет огромную работу. Здесь царство метеорологов. Наблюдая Землю со стороны, они видят облачный покров всего земного шара. Дежурство круглосуточное. Алло, в Тихом океане возник большой тайфун. Движется на северо-запад. Срочно предупредите японских рыбаков. Координаты тайфуна сейчас 26 градусов. На внеземной станции ведется большая работа по обслуживанию родной планеты. Здесь следят за передвижением льдов в арктических морях, за деятельностью Солнца, ретранслируют телевизионные передачи. Несколько десятков человек работают на станции. Здесь их жилые помещения. Человек быстро осваивается с новыми условиями жизни. И сюда, в черную бездну, принес он частицу своего привычного земного уюта. Конечно, хочется домой, но здесь сделано все, чтобы оторванность от земли чувствовалась меньше. Необычные условия на станции дают возможность биологам проводить интересные эксперименты. В этом отсеке установите климат номер 5 и 8-часовые сутки. А на ваш гибрид попробуйте солнце совсем не закрывать. Мечта физиков — лаборатория в космосе. Ваша работа по космическим лучам сделает переворот. Увидите. А теперь вот что. Попросите поскорее испытать мою новую пластмассу в условиях самых низких температур. Хорошо, мы получили ее только сегодняшним кораблем. На станции работают филиалы самых различных земных институтов. Астрономическая обсерватория. Веками между пытливым глазом астронома и Вселенной стояла мутная атмосфера. А теперь... Вы знаете, я здесь словно грязные очки снял. Смотрите. Две фотографии Марса, снятые одинаковыми телескопами. Но это с Земли, сквозь атмосферу, а это отсюда,
Какая четкость, а? Внеземная станция не только исследовательский институт. На ней ведется подготовка к отлету на Луну первого корабля с людьми. Он странной формы. Но ведь путь его отсюда до Луны пролегает в безвоздушном пространстве, и обтекаемая форма ему не нужна. Надо только экономно и удобно связать между собой кабину, баки с горючим, двигатели, шасси. Скоро старт. До старта осталось 5 минут. Давно ли мы провожали первых космонавтов в полет сюда, на эту круговую орбиту, тогда еще не обжитую? А сейчас отсюда человек делает следующий шаг, летит на Луну. Фантазия ученых и художников всегда идет впереди действительности. Первые люди еще только летят на Луну, а мечты отважных завоевателей космоса уже далеко обогнали их корабль. Освоенная Луна. Герметические города, обсерватории, добыча полезных ископаемых. Ведь там, на Луне, можно будет даже изготовлять топливо для кораблей. Луна станет плацдармом для завоевания всей Солнечной системы. На далеких небесных телах мы найдем ответы на тысячи вопросов, волнующих нас на Земле. Таинственный Марс расширит наши познания о приспособляемости всего живого. Закутанная облаками Венера раскроет нам тайну возникновения жизни. Чудесные кольца Сатурна расскажут о рождении и смерти планет. Пока это мечты, но и они, безусловно, станут реальностью. Идет своим чередом жизнь на космическом острове, и первые люди летят на Луну. В самый сильный телескоп с Земли с трудом можно следить за их кораблем. Неутолимая жажда знаний ведет их в этот спящий мир. Все мертво, ни голубого неба, ни полутеней, ни жизни, ни звуков. Безмолвный мир. Он спал мертвым сном миллиарды лет. Теперь придется проснуться. Пришел человек.